Итак, в городе Днепропетровске все же есть команда, есть главный тренер и есть новый капитан. Итак, Вячеслав Викторович, ваши пожелания днепропетровским болельщикам завтра, старт, вернее уже сегодня, мы записываем это, опять же за день до матча, сегодня старт нового сезона. Уважаемые болельщики, команда рада будет видеть вас на стадионе, ей нужна ваша поддержка. Мы постараемся показать красивый футбол. Умный болельщик всегда по праву оценит то, что делают игроки. Спасибо. Ну, хотелось бы пожелать нашим футболистам, чтобы в этой первой игре, конечно, первое, чтобы мы выиграли, чтобы показали, ну, пусть еще не до конца такой большой, красивый футбол, ну, хотя бы в том плане, чтобы содержательную какую-то зрелищную игру, которая нравилась болельщикам и которые с удовольствием приходили на наши следующие игры. Но мы, в свою очередь, приглашаем всех болельщиков на стадион «Метеор». Давайте поддержим нашу родную команду. Может быть, она этого еще не заслужила, но это будет неплохой аванс нашему клубу. Итак, все на стадион в 19.00. Матч днепр -Кривбас. Итак, первый матч чемпионата. Днепр-Кривбас. Днепровское дерби. Встречи днепропетровцев и криворожан с... Я всякий э, для журналистов э, пресс-конференции. Все, давай. Гина, наверное, все-таки приятно вернуться в Днепропетровск. Да, конечно. Спасибо болельщикам. Я очень рад, они приняли меня. Спасибо от имени команды. Спасибо большое, болельщик. Э -э, как ты считаешь, гол получился случайным или все же закономерным? Нет, все закономерным. Я принял на грудь, увидел, положил слет. И ребят настраивались, наверное, на эту игру серьезно? Конечно, серьезно. Конечно, было волнением. Ребята молодые, команда не сыграна еще. Ну, ничего страшного, сыграемся и будет. То есть не проще покажет себя в этом сезоне? Да, еще покажет. Хорошо, Гена, мы надеемся, что вы будете забивать? Да, спасибо. На послематчевой пресс-конференции... Я нахуй закрыл его, посадил